Hello there and welcome to my channel. My name is Sergey and today I'm gonna tell you a story. This is one of the most epic stories in Russian folklore. If you like stories about saving queen, about helping someone, finding some quests, then definitely gonna like this one. And of course you can improve your Russian. Just don't forget to turn on subtitles because from this moment I'm not gonna speak any English, it's gonna be only Russian. And for this story I didn't use any AI generated pictures. All of the pictures you're gonna see in this story are made by real artists, so please don't forget to give the like and subscribe to this channel. But wait, before you will switch to listening the story, there's actually one more, a secret feature that is very new and not many people know about it. So basically, after you watch the whole video, you can go back to the beginning and then you can turn on a Klingon audio. You can turn on it down here or up there, and there you will be able to hear me commenting about the story, also in simple and slow Russian. So this way, for one video, you get twice amount of content. And if you watch other videos on my channel, from time to time, you're also gonna see this Klingon audio track, which when you choose, you can hear like a hidden information, something I will tell you personal, perhaps you didn't know, something about how I was making the stories. Anyway, without further ado, поехали. Итак, жил-был царь Берендей, да? Это царь, то есть он царь, король, и его зовут Берендей. И у него было магическое дерево, да? Вот это магическое дерево. Вот это магическое дерево. И на нем росли золотые яблоки. Эти яблоки, они из золота. Золото. И это дерево, эти яблоки помогали этому царю жить очень долго. Да? Он жил долго, потому что эти яблоки волшебные. И было у этого царя 3 сына. То есть он царь, а его сыновья царевичи. Старший сын, да, вот это старший сын, средний сын, вот этот, и младший сын. Младшего сына звали Иван. 3 царевича у царя. Он их очень любил. Однажды царь заметил, что кто-то ворует его яблоки, да? Ворует. То есть здесь у них есть вор, да? Вор ворует яблоки. И царь такой: кто ворует мои яблоки? Ай-яй-яй. Никто не мог найти вора. Тогда его 3 сына сказали: хорошо, папа, ночью сегодня мы будем смотреть, кто это. И сегодня ночью они увидели, что прилетела жар-птица. Да? Жар-птица. Вот. И эта жар-птица, она брала эти яблоки, и она их ела. Да, она ела яблоки. Вот. И когда они увидели, то Иван, младший сын, он попытался ее поймать. Но, к сожалению, он не смог ее поймать, и она улетела. Однако он только смог взять одно перо. Да, вот это одно перо он смог взять. И царь думает: о, какая птица! Магическая! И он сказал его сыновьям, что если они смогут найти эту жар-птицу, то он даст им пол царства, а то и все его царство. Да? Царство – это страна. У нас есть царь, да, и у него есть царство, как король, королевство. Вот. И они поехали в разные стороны. Да, старший и средний брат, они поехали
в одну сторону, а младший брат Иван поехал в другую сторону. И ехал Иван долго-долго, пытался найти эту птицу, но нигде он ее не видел. И вот однажды на его коне он пришел к камню, да? Это мы говорим камень. И у этого камня была развилка. То есть вот он пришел сюда, здесь камень, и здесь развилка. Можно идти сюда, можно идти сюда, можно идти сюда. А на камне здесь что-то написано. Так вот, на камне написано, что если он пойдет прямо, то он погибнет, и его конь, да, и конь, он тоже погибнет. Если он повернет налево, то тогда он погибнет. А если он повернет направо, то конь погибнет, а он, Иван, останется жив. И он подумал, я поверну направо, а коня я защищу, да, он его защитит. То есть с конем все будет в порядке. Когда Иван пошел направо, то сначала все было хорошо, он такой, все в порядке. Он лег спать, но потом, когда он проснулся, он увидел, что его конь уже мертвый. Да, коня больше нет. Конь был мертвый, Иван плакал над его конем и увидел, что от коня остались только кости, да, только кости. То есть нет мяса, только кости. Вот, но делать нечего. Он идет дальше искать, да, где находится эта жар-птица. Идет через болото, через леса, идет через разные трудные места и никак не может найти эту жар-птицу. И тогда к нему подходит серый волк. Вот этот волк, да, это серый волк. Волк говорит, «Эх, Иван, я знаю, это я убил и съел твоего коня, потому что ты знал, куда ты шел. Но я смотрю на тебя, и мне очень грустно, поэтому я тебе помогу. Садись на меня, и я отвезу тебя к жар-птице». Иван обрадовался, сказал, «Спасибо тебе, волк». Сел на него и поехал на нем, как на коне. Да? Он едет на волке, как на коне. Вот. И после этого он поехал от его царства, да, это Берендеево царство, к царству Афронову. Здесь живет царь Афрон, и здесь находится жар-птица. Вот. И он едет сейчас к этому царству, и когда он туда приехал, в этом царстве был пир. Все пили алкоголь, все такие были пьяные, видите, они сидят здесь уже пьяные, да, они ничего не видят. И волк сказал Ивану, «Хорошо, иди, возьми жар-птицу, но не трогай клетку». Да? Клетка, да, у нас есть как клетка, где находится птица, она находится в клетке. Вот. То есть такая клетка. Вот. Он говорит, птицу бери, но клетку оставь. Он взял птицу, но клетка была такая красивая, золотая. И он тоже взял клетку, а у клетки были маленькие колокольчики. Да? Это как колокольчик. Динь-динь-динь-динь-динь. И тогда вся стража проснулась, и его быстро поймали. Его поймали и привели к царю Афрону. И он говорит, «Ты кто такой? Воруешь мою драгоценную птицу, а?» Вот. Он такой, «Я сын Берендея, эта птица, она ест яблоки моего отца». «А, понятно. Ну что делать? Ты теперь должен мне, я дам тебе эту птицу, но только если ты приведешь мне златогривого коня. Иди,
приведи мне коня, а если не приведешь, пеняй на себя, да, пеняй на себя, то есть у тебя будут проблемы. И делать нечего. Он пошел к волку, рассказал ему, плакал. Волк говорит: ах ты, балда, почему ты меня не послушал? Я не знаю, красивая клетка. Он говорит: хорошо, садись на меня, сейчас мы едем за конем. Вот. И сейчас они едут из Афронового царства, да, к царству Кусманову. Да, здесь находится златогривый конь. То есть они едут сначала вот так, да, теперь сюда. Вот. Такой длинный квест. Когда он приехал, там была драка, они дрались, был тоже какой-то пир, и он решил взять коня аккуратно. Но волк ему говорил: коня бери, но уздечку для коня не трогай. Вот, да, и вот, конечно, вы видите, что он трогал уздечку, да, вот это уздечка мы называем, да. И он взял эту уздечку, надел на коня, и там тоже был колокольчик, динь-динь-динь, все услышали, его поймали, арестовали и повели его к царю Кусману. Кусман говорит: ты хотел взять моего коня? Ух ты какой, осмелился. Он такой: да, извините, но мне нужен ваш конь. Он такой: ну что ж, я дам тебе коня, но за это ты должен принести мне Елену Прекрасную. Да, это принцесса, Елена Прекрасная. Иван думает: окей, хорошо. Он говорит: и если ты это не сделаешь, пеняй на себя. Вот, то есть у него нет другого выбора, ему нужно идти и искать эту Елену Прекрасную. Он снова идет к его волку, говорит: волк, извини, я взял уздечку. Волк такой: боже мой, за что? За что мне такое наказание? В общем, делать нечего. Он идет к волку, волк говорит: ну хорошо, садись, я знаю, где живет Елена, но в этот раз, говорит волк, я сам ее заберу. Ты будешь сидеть снаружи и смотреть, понял? Ничего не делай. Он такой: понял. И все. И он сел на волка, и они снова поскакали далеко, через разные поля, леса, а все звери, да, смотрят, такие: вау, ничего себе, сидит Иван на волке, вот это дела. Когда они пришли к этому царю Далмату, там живет царь Далмат, это его дочь, Елена Прекрасная. Тогда волк зашел в сад, а она гуляла не одна, она была с ее мамочками, с нянечками, вот. И они все вокруг нее ходили, а она такая красивая, прекрасная, она ждет ее принца, да, ее как сказать, красивого принца. И тогда волк взял, схватил ее и на себя посадил и поскакал наружу. Все испугались: волк! Вот, но, конечно, они не догнали его. Потом волк, он привел эту царевну к Ивану, и Иван такой: вау, какая вы красивая. После этого они все вместе сели и поскакали назад к этому царю Усману, чтобы отдать царевну. Но ехали они долго в этот раз, не так быстро, через темные леса, да? Они ехали через темные леса, через разные города. И пока они ехали, то, конечно, Иван и Елена, они обнимались, смотрели друг на друга, и в их сердцах зародилась любовь. И когда они приехали к Усманову царству, то, конечно, Иван был грустный. Волк говорит: ну что такое? Не хочу отдавать царевну. Он такой: я вас съем. А она говорит: ешь. В общем, любовь, что поделать. Поэтому он такой: хорошо, я притворюсь. Да, притворюсь. Он говорит: я притворюсь принцессой, и ты поведешь меня внутрь. Понял? А ты, принцесса, сиди здесь. Хорошо. Вот, она осталась снаружи, и они вместе пошли к царю Усману. Царь смотрит: ох, какая красивая, ох, какая хорошая. Вот, и он, получается, дает ему эту принцессу.
хотя это волк, а сам берет себе коня. Вот он берет коня, и сейчас они вместе с Еленой, да, получается, Иван, Елена и красивый конь, они скачут вместе к Афрону, да, потому что им нужно отдать коня Афрону, чтобы забрать жар-птицу, да, такой вот многоходовочка такая. Но в это время, когда царь Усман хотел поцеловать его принцессу, то она превратилась в волка, и он, боже мой, что это такое? Вот, в общем, он увидел, что это был волк, и тогда все попытались его поймать, но он убежал оттуда, да, он благополучно убежал от этого царя Усмана, так что у волка все в порядке, не переживайте, он не будет принцессой. И в это время, конечно, наш, как я говорил, Иван, он вместе, да, у него тут сейчас есть девушка, которая его обнимает, и не на волке, а на лошади они едут в царство Афроново, да, чтобы забрать жар-птицу. Когда они туда приехали, к ним прибежал волк, вот, и волк говорит: ну что, давай, иди, отдавай этого коня. А Иван смотрит на коня и говорит: слушай, хороший такой конь, не хочу его отдавать. Волк такой: ой, ё-моё, слушай, хорошо, ты хороший парень, я тебе помогу. Он превратился в коня и говорит: хорошо, веди меня. И вот сейчас Иван с этим конем, да, они вместе идут к царю Афрону. Афрон, когда увидел этого коня, такой: ох ты ж, ёшкин кот, какой красивый конь! Берет ему, отдает эту птицу, вот, а Иван отдает ему коня. Вот. И после этого Иван вместе уже с его настоящим конем, с настоящей принцессой и с настоящей жар-птицей, они все вместе едут домой к его отцу, да, Берендею. Такие счастливые, думают: ох, как хорошо, как все прекрасно. В это время царь Афрон, он решил пойти на охоту. На его лошади, на его новой лошади. И они пошли на охоту в лес, но, конечно, они хотели поймать медведей, но волк не хотел, чтобы они убивали медведей, поэтому он снова превратился в волка, да, и он стал защищать эту маму медведя и ее медвежат, вот, и он их всех прогнал, они все испугались и убежали. Да, в это время Иван и Елена, они ехали вместе, все было хорошо, но немного устали. Поэтому они решили разбить лагерь и поспать. Значит, вот он поставил палатку, там внутри спит принцесса, он спит снаружи, да, они не муж и жена, так что все нормально, не вместе спят, молодцы. Вот, но в это время здесь проезжали его братья. Его два брата, они были злые, потому что они не смогли найти эту жар-птицу, и они... Но тут они видят их брат, и жар-птица, и конь красивый, и принцесса. Ну все. И они сделали что-то очень и очень плохое. Они достали их мечи, и они убили Ивана. Да, они убили его. Вот понимаете, какая русская история. Они убили Ивана. Иван лежит мертвый. Они забрали его жар-птицу, забрали его златогривую лошадь, златогривого коня и, конечно, забрали Елену. Вот. И здесь они, получается, они поделили. Один сказал, что он возьмет себе принцессу и коня, а другой возьмет жар-птицу и получит полцарства. Так и было. Вот они здесь с жар-птицей, с этим конем, с Еленой, и они такие едут домой счастливые. Вот, да. А наш волк, он прибежал и видит, лежит Иван мертвый, а вокруг него уже летают вороны.
«Кар! Кар!» И ворон говорит его маленькому вороненку: «Давай, ты съешь его и сам станешь царевичем». Вот, то есть, если он будет есть мясо царевича, то сам станет царевичем. И когда вороненок уже хотел укусить его в глаз, так, есть его глаз, то тогда волк, он поймал вороненка, наступил на него и сказал: «Ты иди и перенеси мне мертвую и живую воду, и побыстрей, иначе твоему вороненку не сдобровать». Он: «Папа, пожалуйста, пожалуйста». И ворон быстро полетел искать магический эликсир жизни и смерти. И когда он принес, то он налил на него сначала эликсир, воду смерти, и она его рану залечила, а потом воду жизни, и она его оживила. И он снова стал жив. Это просто как какой-то Джон Сноу, понимаете? Вот, он снова живой, он проснулся, он такой: «Что происходит?» Он говорит: «Твои братья, они хотят забрать все». Тогда Иван быстро сел на волка, и они поскакали. Очень быстро поскакали, и они прибежали к пиру, и Елена его увидела и сказала: «Иван! Он Елена!» Иван рассказал его отцу, что случилось, и братья такие: «О нет, простите нас». Но отец был добрый, он сказал, что «Я не буду вас убивать, потому что вы сыновья мои, но я скажу вам: уходите отсюда на все 4 стороны, и больше я вас не хочу здесь видеть». И отправил он их. А в это время здесь начался пир, была свадьба, все праздновали вместе, и я сам там был, мед пил, по усам текло, а в рот не попало. А кто слушал, тот молодец. Вот и сказочки конец. Well, that's all for today, folks. Thank you so much for watching my video and being here. I really appreciate that you made it till the end. As I said, don't forget to go back to the beginning and turn on the Klingon audio track. So this way you can hear an extra information about me, how I was making this video, and what I like about this story specifically. It's kind of like a background podcast about this video, also in slow and comprehensible Russian. Isn't it amazing? Nevertheless, big shout out to all of my supporters on Patreon, and especially my super patrons such as Joel, Josh, Liz, Jeff, Holly, Andrea, Bruce Lee, and also Vero and Michael. Thank you so much, guys. If you also really like my videos, you want to support my work, don't forget to go to Patreon and become a paid member. But you can even become a free member and get access to all of my transcribes even for this video. Just go to this. Try it for yourself. And then if you like to support me, you can do it. If not, then what else I can do? Anyway, thank you so much for being here, and пока-пока!